Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Не смотря в лицо, от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молода, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ? Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в даре дорогом. Этот пыл не называй судьбой, легкодумно вспыльчивая связь, как случайно встретился с тобой, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни. Только нецелованных не трогай, только не горевших не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку с тобой и встретимся ему вновь. И тогда, отвернув другому ближе плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто не бросит ее в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжешь.